Да нет, нормально. Это тоже здесь помягче. Но то, что на дне у него там. А? То, что дно. Вот здесь широкая, здесь нормально. Да? Я не знаю, что тут садим? Ну а куда еще? Я вот здесь с краю. Сюда кидать, и туда было, да? Не без разницы вообще. Ну, мужик тут хорошо кидал сюда. Видишь, он вычищенный. Значит, Мгм. там почистили дно. Давай, давай, давай. Первая рыбка моя, базара нет. Кто это? Кто это у нас тут? Че как? Здоровичок.